Тимоша, ты где? Я у юбилейном. А в юбилейном у кого? У тебя. Да, ребята, сегодня Тимошка приехал ко мне в гости, но скоро мы поедем отдыхать на дачу. А, Тимоша? Да. Это правда? Да. Тогда расскажем друзьям, как мы будем отдыхать. Да. А кому мы должны передать сегодня привет? Нашей сестренке. Женя. Женя, привет. Привет, Женя. Мы тебя любим. Мы тебя любим. Сделай вот так вот ручку. Так вот, сердечко. Так вот, смотри. Загни вот этот палец. Так. И вот этот так. Вот этот согни. И вот этот сюда согни. Вот этот согни. Так вот. Женя, мы тебя любим. Это сердечко для тебя. Пришли тут на площадку. Тимоша играет в футбол. Тимоша! Хорошо. Тимошка будет играть в футбол. Я тут знаю дворовых ребятишек, попросила их взять в команду. Здрасте, гражданин сосиска. Тимоша, спаси! Вот мы приехали к друзьям. Шан. Видите, какая собака тут прикольная, Шанчик зовут. Хрюшечка. Так, будем отдыхать. Камин, кстати, красота. Deep down you are just as true. Baby, I should have a little more to get out of my mind. 'Cause it's when I'm not thinking with you that I got this wine. Всем пока. Подписывайтесь. На мой канал и не пропустите новые видео. Нужно нажать. На колокольчик. А еще что нужно сделать? Поставить. И лайки. Ой. Чтобы не пропустить новые видео. Пока.